В Якутии убит полицейский. По информации МВД, старшина полиции в свой выходной день пришел в гости к коллеге, проживающему в городе Нерюнгри. В квартире полицейские услышали, что кто-то громко кричит и ломает входную дверь в подъезд. Хозяин квартиры спустился на первый этаж подъезда, увидел 3 молодых людей, которые дрались, ломали входную дверь, громко кричали и сделал им замечание. Молодые люди отреагировали агрессивно, накинулись на сотрудника полиции и стали его избивать. Погибший услышал шум драки и спустился к коллеге на помощь. В ходе конфликта оба сотрудника получили множественные телесные повреждения, а нападавшие скрылись с места происшествия. Сотрудники транспортной полиции были доставлены в центральную районную больницу города Нерюнгри, где мужчина, не приходя в сознание, скончался. Подозреваемые в гибели сотрудника 20 и 18-летние жители города Нерюнгри задержаны. В отношении них избрана мера пресечения – заключения под стражу. В Якутии полицейские изъяли из незаконного оборота взрывоопасные предметы. По сообщению МВД Якутии поступила информация о возможной причастности 2 местных жителей к незаконному обороту боеприпасов. Предположительно, фигуранты собирались продать хранящиеся у них взрывоопасные предметы. По итогам проверки полученных сведений задержаны 2 уроженцев Якутска в возрасте 30 и 33 лет. Один из них ранее привлекался к уголовной ответственности за причинение вреда здоровью. При проведении обыска в частном домовладении и гараже, принадлежащем родственнику одного из подозреваемых, обнаружено и изъято 7 предметов, конструктивно похожих на ручные осколочные гранаты, и 1 предмет, схожий со светошумовой гранатой, а также запалы к ним. Изъятое направлено на исследование в экспертно-криминалистический центр. Фигурантов заключили под стражу. В настоящее время устанавливаются источники происхождения взрывоопасных предметов. Задержан житель Якутска, причастный к избиению и последующей гибели своего приятеля. Следователи расследуют уголовное дело по факту смерти в больнице молодого человека, доставленного ранее с телесными повреждениями. Установлено, что потерпевший выпивал со своим знакомым в квартире, расположенной в поселке Марха. Во время этого между подозреваемым и его гостем возник конфликт, в ходе которого он избил потерпевшего. По информации Следственного комитета, подозреваемый избивал друга также металлической шваброй и другими подручными предметами. Кроме того, потерпевший был облит кипятком из брошенного в него чайника. На следующий день в связи с ухудшением состояния мужчины хозяин вызвал медиков. При этом сообщил, что травмы его приятель получил в другом месте, а к нему явился уже избитый. После доставления мужчины в больницу через несколько дней он скончался. В настоящее время подозреваемый задержан и помещен в изолятор временного содержания. Решается вопрос об избрании ему меры пресечения. В Ленском районе арестован мужчина, который после убийства соседки хранил тело у себя дома до момента задержания. Следственный комитет Якутии сообщает о возбуждении уголовного дела в отношении ранее судимого за покушение на изнасилование и убийство 67-летнего жителя города Ленска. Он обвиняется в убийстве. Так, по данным следствия, 10 октября мужчина выпивал со своим соседом. После того, как тот уснул, мужчина продолжил застолье в компании с его матерью у себя дома. В какой-то момент между ними возникла ссора, и хозяин квартиры несколько раз ударил жертву ножом. От полученных ран потерпевшая скончалась на месте, а мужчина лег спать. После пробуждения, осознав содеянное, он не нашел в себе сил обратиться в правоохранительные органы. На протяжении нескольких дней он говорил родственникам погибшей, что она уехала к его сестре. Сын погибшей женщины собрал вещи матери для передачи, и сосед занес сумку в свою квартиру, где и оставил. На протяжении 13 дней подозреваемый неоднократно предпринимал попытки совершить суицид, уходил в лес, но возвращался в свою квартиру, где находилось тело соседки. Спустя 2 недели к нему прибыли сотрудники полиции, которые и обнаружили тело и доставили мужчину к следователю. На допросе он признался в совершенном преступлении. Мужчина был задержан и позже по ходатайству следователя заключен под стражу. Жительница Якутска стала жертвой мошенников при покупке авиабилетов. Потерпевшая рассказала полицейским, что решила приобрести билеты по направлению Якутск-Среднеколымск. В интернете она нашла сайт, предлагавший билеты по низкой цене. Заполнив требуемые данные, она оформила заказ и оплатила покупку банковской картой. В результате несколькими платежами у нее украли 70 тысяч рублей. Однако до настоящего времени потерпевшая так и не получила билеты. В Красноярске мать продала новорожденного ребенка за 25 тысяч рублей. По данным следствия, женщина во время беременности через знакомых нашла семью, которая хотела ребенка. В апреле этого года они договорились. Мать обманула медиков и сотрудников регистрирующих и контролирующих органов. Она использовала паспорт женщины, которая хотела взять ребенка, поступила в роддом и родила мальчика. После выписки, сидя в такси, она отдала его в другую семью. Через 2 месяца ей на банковскую карту перевели 25 тысяч рублей. В настоящее время мальчика забрали из семьи, и он находится в специализированном доме ребенка. Возбуждено уголовное дело. Два человека получили небольшие травмы в результате столкновения судов возле греческого города Пирей во вторник утром. Что именно стало причиной аварии, пока не ясно, говорят местные власти.
Столкновение произошло между португальским контейнеровозом Майерск Ланчестон и греческим военным саперным кораблем. В результате коллизии последний дал крен, грузовое судно не пострадало. Все 27 членов экипажа греческого корабля были успешно эвакуированы на землю. Получившее повреждение судно при помощи буксира оттащили к берегу. Насколько серьезно оно пострадало, пока неизвестно.